На данном видео мы видим волнистые облака. Это особенная черта некоторых облаков, которая представляет собой выраженные волнистые структуры в нижней части облаков. Эти облака встречаются необычайно редко и обычно наблюдаются в слоисто-кучевых и высококучевых облаках. Автору видео очень повезло увидеть это чудо-явление. Данный вид облаков появляется из-за восходящих потоков воздуха, которые поднимают влагу и пыль высоко в атмосферу. Там влага конденсируется и образует облака.